все было как обычно. Но я был в Верите, играл. Я им сказал Верите, что я пойду изучать новые постройки. И он сказал, что к востоку что-то не нужно и трогать. Я пошел, искал, смотрел новые постройки. Но потом я видел вдалеке что-то странное. Это как... Но я не рассмотрел, потому что зациклился именно на структурах. И я уже посмотрел все структуры и сказал Верите, чтобы он включил мне музыку. И такой бит он мне дал. Я проснулся и хотел что-то спросить, но Верите меня перебил и сказал, что что-то произойдет через 3 дня. Ох, я бы знал, что произойдет, я бы сразу выкинул его. Он сказал, что хочешь узнать, почему во всех структурах нет ни единого существа. Я сказал, ну и почему же? Он сказал, потому что что-то было голодно. Я решил посмотреть, и только сейчас обратил на это внимание. Хоть я и боюсь Верите, но все-таки он мой друг. Я посмотрел все эти структуры и вернулся домой к Верите. И в общем, я хотел сказать все. Верите, что произошло? Что увидел новые структуры, изучил их. И Верите сказал, я не буду больше петь тебе эту песню. Я ответил, ну пожалуйста, Верите. Он сказал, ладно, в последний раз. Я проснулся. Я не знаю, Верите знал, что я думал, что он и был то существо. Но он сказал ешь, что сегодня поговорим. Ты сегодня ел пиццу. Я удивился и спросил, откуда ты знаешь. И он сказал, я был тем существом, которое съело всех. Я закрыл его. И вот что он сказал. И я отправляюсь на свою базу. Я знаю, где твоя база. Да, ты все знаешь. Все кончено, моб. Ты мой. Мой. На 4-й день, как Верите сказал, что это последний день, что произойдет. Я решил проверить, что, и услышал это. Верите, это была его музыка. А потом я увидел самого Верите. И понял, что мне надо бежать. Сначала я не понял, что это, но посветил и понял. И...
ждал, когда Верите уйдет, и сказал: музыка закончилась, но я не глупый, чтобы выйти. Он глядел в окно, он хотел меня съесть. Я выкинул коробку и побежал. Он кричал, хотел меня съесть, но я вырвался, убегал, и я вышел в дом этот, и я решил, что он меня не догонит. Я его не видел сзади, но мне пришлось вернуться в тот дом. И я вернулся. И дальше услышите все сами. Черт! Подпереть дверь. Черт, надо открыть, черт. Я слышу его. Черт! Шкаф на замок. Черт, он сейчас войдет. Черт. Открыть. Где ключ? Может, здесь. Вот он. Сейчас я возьму его. Так, давай, открывайся. Так. Все. Черт, Верите. Услышь меня. Верите, он близко. Пожалуйста. Я мог уйти дальше, но я вернулся. Пожалуйста, Верите. Ты вернулся ради меня? Да, Верите. Вернулся.